из какой области будете из какой области из Донецкой очень приятно ну если вы так понимаете из старой Луганской что такое старая Луганская ну раньше было Луганская сейчас Россия что что случилось Что, не знаете не вам что, законы закон разъяснить? Какие законы? Ну расскажи. Давай, даже интересно. От 30, от 30 сентября 2020 года. Это чьи законы? Окупационная власть? Российская. это же оккупационная власть. Это как немцы это оккупационные законы в Киеве в 41 году издавали. Нету немцев. Оккупантов нету. И вас там не будет. А называть а, можете, я, А как я, короче, по вашему мнению, я кто сейчас? Ты коллаборант. Коллаборант? Ну, конечно, и предатель а кто своей такой коллаборант? страны. Коллаборант. Ко это, значит, совместно. А лейбор это труд. То есть ты тот, кто совместно сотрудничаешь. У тебя по тебе 111-я статья Уголовного кодекса Украины плачет. Можешь почитать да что мне статья. Плевать Да А я знаю, тебе плевать до тех пор, пока ты на скамье подсудимых не окажешься. А потом будешь. Расскажешь, что тебя заставили, не было выхода, это там я этот самый я там, я, там, я там все расскажу, я и за вас расскажу Что который, ты за нас который вы мне сейчас сейчас рассказываете, я же вас записываю Да и ладно, вас мы и куда ты, ну, ты, ну, и, ну, куда ну, ты ну, эти записи денешь? Да, да куда, никуда куда? не дену, никуда? Я, я его в суд отдам Куда отдашь? Да, Да, в суд Какой суд? Российский. Какой суд? А я какое отношение Российский. к России имею? Вот смотри, а чего а а вы не свалите? Что значит свалить? Сваливать будешь ты, потому что с Луганска да будем освобождать. Не буду. Да вы мне, а, вы ты мне будешь... 15 лет говорите, что я свалил. Так, не, подожди, ты же видишь, уже все остановилось, танков не хватает, буханок не хватает, ничего, сейчас фронт пойдет назад, там горит а, Россия, ничего. а, а что нас, ты короче, мешаешь, подожди, стоп, нет. да у вас вообще ничего, Ты у тебя ни совести, ни хрена нет, а к России ты не имеешь да никакого нет. отношения, ты туда попытался Конечно, примазаться, что там тебе денежек насыпят, ну предатели не любят же нигде, ни там, ни тут, ты знаешь. А, короче, у меня нет ничего, а у вас есть все. У нас есть совесть, как минимум есть. И любовь к родине. Да. Нет, у вас ни а, подожди, Мой дед ты... воевал. Чё, подожди, стоп. Долбоёк. Подожди, а что ты загорелся сразу? Твой дед а разве воевал... я матюкался с тобой в разговоре? Зачем ты заматюкался? Вот вы мне объясните, подожди, ма, стоп, дед ты, твоя... ты, ты будешь матюкаться дальше? Нет, я не Нет, буду. Нет, все, все, запоминаем. Не да, все окей. Значит, мой дед воевал, но мой дед это мой дед. Причем здесь мой дед к вашей войне. Объясни мне. Или ты думаешь, что мой дед россиянин и в российской а ваш а, а дед за что воевал? Против немцев воевал за освобождение своей родины. Мой дед из Украины, на Украине, против, украина мовный, Да, он против. освобождал свою территорию, помогал не, там не, и российскую. Я, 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 Подожди, стоп, что ты говоришь? Значит, нет. Ты что, моего не, деда знаешь? Не, нет, стоп. Ты стоп, что, моего деда причем, знаешь? Почему здесь нет? А, а с кем воевал дед? Дед воевал не за немцев. Нет, он против кого воевал? А против кого воевал? А ну расскажи, вот это новость. Как а ну... фашизм он воевал. А фашизм это вообще итальянцы, ты гонишь? Фашизм это итальянцы? Там были, это да, были, там нацисты это были, были, там гитлеровцы это были, реально. а муссолини фашизм, да. Ты что, не в курсе? Ты вчерашний, наверное. Я понял, Давайте. все нормально, окей. Давайте. Давайте, включаем интернет, Давай. смотрим. Давай, мы, я, Давай. Тебе даже, я тебе даже включу голосового помощника. Давай. Чье явление фашизм? Объясни надолугому. Фашизм – это политическое движение, которое возникло в Италии после Первой мировой войны. Ну, что тебе еще рассказать? Возникло. Ага, в Италии. А мы какое отношение возникло. к Италии? Возникло. А распространилось оно куда? Куда распространилась? Первая мировая война. Ну, чё? Ты чё, слышал? Дурак. Первая мировая война. Вот вы заставляете так. меня не мотиваться. А я не мотюкаюсь, что ну, ты куда дергаешься? Куда распространился Стоп. фашизм? Давай так, ты уплыл далеко, тебе ответили, ты сейчас пытаешься да нет, там нет, хоть, хоть какую-то шпарыночку далеко. найти. А что ты на меня? Ну тебе сказали, вот, скажи, принимается окей фашизм итальянский, оговорился нацизм, хотел нет, сказать. Нет, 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 ты будешь стоять до последнего. Вот такие твердолбы. А скажи, ты за Януковича голосовал? Да. Ну, вот все нормально. Понимаете, те, кто за Злаковичу. А что вам Приваковича была хреново Конечно, хреново. А, а ты, при а Зеленском ты... вам сейчас а живет Причем снаружи. здесь При Зеленском. Война у нас При Зеленском. Кто бы не был сейчас, когда Россия напала. А вам При Зеленском. Смотри, стой, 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 вот смотри, смотри: ты либо задаешь вопросы, слушай, либо я пошел. А то ты вопрос задал и наваливаешь, наваливаешь. Для чего ты это делаешь? Хорошо, я задал. Задал вопрос вашу... про Зеленского ли лучше нам? Нет. Давай. При Зеленском Давай. нам не лучше, потому что Зеленскому попало. Э, во время войны против России против Украины э, быть президентом. Янык был, когда да, все нет. перло, все несло, везло, не и тем не менее, Янк воровал. То что, не знаешь, что Янык воровал, а вместе с ним этот самый. Ты с Луганской область, Ефремов с Ты партии регионов. Не можно уч... ответить или нет? На что я у тебя вопросы не задавал? А задал вопрос. Даже Знаешь 30, ли ты, что Янукович воровал? Знаешь ли ты, что Янукович воровал? Ну может и воровал. Все, принято. Задавай свой вопрос. Зеленский ворует? У меня нет доказательств. А жена его? Тихо, тихо, когда тихо, покупает... тихо, тихо, тихо. Это а я тебя же не же спрашивал. Же я же тебя же не же спрашивал же. про жену. А, а вот смотри. Вот подожди, приятно. это нормально? Смотри. Зеленский до того, как был президентом, был успешным бизнесменом. Что запрещено бриллианты покупать жене. А Янукович не был бизнесменом. А где, давай расскажи, когда даже интересно. И где он был бизнесменом? А, короче, никто не был бизнесменом. А это ж чиновник Подожди, стоп. Под... Чувак, Причем чувак, здесь это? У которого жена тебе загорелась. В Испании, и покупает а, да я знаю, себе. я знаю, да, смотри. Объясняю тебе. А что это нормально, да? Ну, ну, для вас нормально. Подожди. А что вы, кстати, не в армии? Ты, слышишь подожди, стоп, столько вопросов навалил. Почему? И ответы не слушаешь. Я, я, я не ну не знаю, давай, знаю, давай, давай, продолжай. Вы... Еще задавай следующий вопрос. Я буду, давай, пере... я твои вопросы буду слушать. Задавай следующий вопрос. Мне интересно просто, почему вы не в армии? Я там был уже. Почему вы сейчас не в армии? Ну, не призывают смысле не призывают? Ну, смысл не призывают, почему? Вот ты спросил, я тебе ответил. Это надо спросить, ну, там, ты, где я приписан. Ты, не призывают. Ты, возможно, ты, по здоровью, ты, ты, возможно, ты, ты, по возрасту. Они ну, ждите от ну, меня. Вы выходите на улицу, выходите ЦК, вы им показываете какую-то бумагу. Да, да, у меня есть. У есть да, у меня есть. А ну, какая? Покажите. Какая что? что ну что пок... у вас есть? Ну, у нас есть программа специальная в мобилке. Показали, покажите все они мне. проверили. Ну, ты, ну, а покажите ты, покажите мне. ты что, ты ЦК? Ты, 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 ты понимаешь, что ты спрашиваешь? Что тебе еще показать? Помогу. Что, покажите Можешь мне. Может, тебе еще прести дежитацию продемонстрировать? Демаркация границ. Знаете, что такое? Да. Когда берут маркеры что и рисуют это? границы. Нет. А что? Ну где маркер? Марк... Демаркация, маркер. Демаркация, марка. Слово маркировать. Ну, что не так? Была демаркация границ Конечно. Между и Конечно. же подписали договор. Не было. При... Не было. Да ладно. А как же были таможенные посты, там погранцы ну, вы, ходили. Не интернет. Не было демаркации границ. Подожди, а как погранцы что охраняли российские? Ну, вот я вам говорю, что а не было. А подожди, погранцы. ты говоришь, не было. У меня вопрос тебе встречный. Я принимаю, окей, не было. А что ж тогда охраняли э, российские пограничники? По Советскому Союзу, как была Какой граница. Советский да, конечно, нет. Какой Советский да. Союз? Какой Советский Союз? Ну вы же Советский Союз не воспринимаете, значит нет Советского Подожди, Союза. Подожди, а ты воспринимаешь Советский Союз? Конечно. В каком виде? Давай поговорим. В любом. Ну давай расскажи, у тебя деньги Советского Союза ходят? Документы, паспорта, может быть законы Советского Союза действуют? Может, у тебя 15 республик Советского Союза. И, может быть, у тебя не президент, а партия наш рулевой, коммунистическая партия в Советском Союзе. Что там тебя связывает? А, у вас... а ну, стоп. у вас какой я... закон? Помнишь, я тебе задал кучу а... вопросов? Ответь Шо, на них. Вы мне задали вопрос. Ответь. Вам что, вам показать деньги Советского Союза? А ты ими можешь расплатиться? Я тебе могу ирис Марки а показать. Это не могу. Я тебе и Марки немецкие, которые тут ходили в Киеве. Они вот свободно продаются, пожалуйста. А да мне ваша А нахуй мне твои этот самые рубли, фубли. Что я с ними? Куда? Посмотреть только. Мой дед воевал Да при чем тут твой дед? Ну воевал, дед, и что с того? Что ты с того? Со своего деда там пытаешься мощность до сих пор снять? Или что? Я ничего Конечно. не понимаю. Какую мощность, деда? Дед там гробу крутится из-за твоего предательства. Дед никогда Мой не предавал свой для Советский меня Союз. Гордится. Как он гордится? Он у тебя живой еще? Нет. А как он может гордиться? Ты что-то, ты точно не инопланетянин? Может, ты этот самый пришелец да, из прошлого? Вы инопланетянин. А, как а он у вас дед... вообще, походу, деда нет. Нет, он умер давно. У вас он, вообще есть? Дед, у ну, вас дед есть. есть, но он умер уже. Так случилось. Бляди, а если бы деда не был, было, смотри, смотри, если бы деда не было, то меня Иди не было. Нахуй, ты Там не ответ опять на вопрос, ругаешься. Зачем он... ты ругаешься? Нет. Что ты не ответь на вопрос. Он у тебя есть дед у меня в природе существовал, но он уже умер. Он воевал, да. За что? За освобождение своей родины. На тот момент у... Осср, За какой? ОССР. За какой родины? Осср, ты слышишь? И кто освобождал? Люди. Ну, не инопланетяне Кто точно. был руководителем освобождения Киева? Я не знаю, не в курсе. Расскажи мне. Жуков. Жуков. Хорошо. Что хорошо? А Жука... Жуков, что, стоп, подожди, стоп, стоп, стоп. стоп, стоп. Смотри, вы, подожди. Вы, вы ты даже не знаешь, что Киев Не освобождал. знаю, не знаю. А ты знаешь. Ну, тогда иди нахуй. Подожди, стой. И, ну, ты же обещал не ругаться, меня. не матюкаться. Эх, не дошел, но не важно. Вы понимаете, какие тут грамотные луганчане. У них мозг, ну, все. Атрофация тут в обратную сторону никак. И слава богу. Ну, плохо все, но слава богу, что вот туда. Вот такие там нужны. Вот такие там важны. Канал Папа Радио, подписывайтесь, ставьте лайки. Это просто шок. Ну, такое. Идем дальше.